Добрый день, уважаемые пациентки. Сегодня опять я в диалогу пригласила нашего психолога Людмилу, и речь пойдет о травматичных сексуальных отношениях и пластической хирургии в гинекологии. Людмила, здравствуйте. Недавно ко мне обратилась моя пациентка, которая ходит ко мне уже несколько лет. Она ранее приходила с проблемой, с болезнью, скажем. Она обращается ко мне два месяца назад и говорит о том, что ее молодой человек, настаивает на удалении, на операции лабиорглазтики малых половых губ, потому что они некрасивые и они мешают ежемесячным сексам. А, понимая, что за этим что-то стоит, я достаточно прошу знать эту пациентку, я прошу ее оценить данную ситуацию и развязываю диалог для понимания того, что же произошло. И в общем-то передо мной предстает очень травматичная психологическая картина. Ну, так как я доктор, я обязана сдерживать свои эмоции и переживания, но эта ситуация меня тронула, потому что по сути в своей практике я с этим сталкивалась впервые. Девушка рассказывает, что она заметила нестандартное социальное отношение между матерью человеком, находясь у них дома, девушка обратила внимание на то, что мама ходит без трусиков, в короткой футболке, наклоняется, тем самым демонстрируя свои элементарии при сыне, некорректно, интимно дотрагивается до него в диалоге по телефону. У них очень странная интимная переписка с сердечками, с поцелуйчиками. И потом уже, когда у нас углубился диалог, пациентка мне еще эм, рассказала очень приятную ситуацию, что оказывается в детстве, когда у мальчика начиналась головое сотревание, сестра, мама брала к себе его в постель, и тем самым она заставляла его э, дотрагиваться до ее интимных органов, молочных желез, э, половых органов. И в общем-то э, эта ситуация, по всей вероятности, продолжалась до того самого момента, то есть интимные отношения сначала с сестрой матери, потом с матерью, до момента встречи молодого человека с девушкой. Что, в общем-то, э, с моей позиции, наверное, и послужило поводом для предложения сделать лабиопластику. Я с таким в своей практике гинеколога сталкивалась впервые. Ну понятно, что это патология и травма есть, э, психики молодого человека на всю жизнь, э, но мотивация, э, у тебя некрасивая половая губа, нужно сделать лабиопластику, они мешают заниматься сексом, я думаю, что это повод для того, чтобы не заниматься сексом э, с данной женщиной. Питание довольно тяжкое, почему? Стосується інтимної сфери відносини між партнерами, але так, можливо, той хлопчик, він пережив насильство, насильство від близьких жінок. Це ще в дитинстві? – Так. Бо коли тітенька бере підлітка у своє ліжко, це не оки, ми кажемо так. Тут треба вже розділяти. Яку травму отримав цей хлопчик у дитинстві у підлітковому віці? То, що мама так себе веде, це теж не дуже адекватно, на мій погляд, бо стосунки з сином вони мають свої межі. І коли, повторюю, підліток запрошується у ліжку тіти, це вже ми можемо розцінювати як насильство. На дитину, бо він не може відповідати ще за свої вчинки. Може статися фіксація така у сексуальній сфері, тобто фіксація на жінках, які можуть бути дорослише. Будуть претензії і претензії в тебе там, не так і тут. ні такі ніс, такі Потрібно зробити операцію ока ніс і тобто. То. мабуть так, бо тут відповідь, коли ми так жорстко відповідаємо. Я тебе не. <связать> он ее не хочет, потому что он ее не хочет, или потому что все-таки это, это, травма. Это травма, которая несет отпечаток на его сексуальное поведение. это фиксация, как мы говорим, с трех шестерочки мы переживаем такой период, и может он зафиксироваться, там мы, хлопчик, чи девчонка, э, чувствует до своего батька І проживається це все, і, і, і ми йдемо шукати свого партнера чи партнершу. А тут, мабуть, произошла така фіксація. Ой, не може мать? Він може, але він потяг продовжує відчувати до неї. Він за що от матері признається сюди, що наложила сексуальне К Чому це може вследствие привести, от, допустим? женщина молодая, встретила парня, красавца, у которого произошла такая травматическая ситуация в жизни. Чем закончатся их отношения и будут ли продолжаться их отношения? Если она такая жертва и в роли жертвы она будет делать операции, почувствовать себя неуверенной, почувствовать себя несчастной. И, не, не здаёт... и она психологически перейдет в роль жертвы. Так, і вона буде в якому образі жити, вона Жить. буде видно і нещасливо. Зависить від даного молодого человека, вона продовжує робити операції. Е, можливо. Втора Щоб... варіант. Е, і хочу ще додати, що можливо вони розірються, бо вона перестане колись бути цікавою. Так? Е, може бути другий варіант, коли вона піде до фахівців. Це вона психолог, психотерапевт і розповість цю ситуацію, і їй зададуть питання: навіщо тобі, навіщо робити цю операцію? І коли вона, можливо, відповість, що, щоб подобатись мужу чи хлопцю, чи партнеру, а психолог їй задасть це питання: а чого хочеш ти? Ти цього хочеш? І мені здається, щоб себе втратити, нам усім треба задавати собі це питання для того, щоб ми у відносинах були, були у здорових і для того, щоб ми усі були щасливі. Бо її партнер теж не щасливий, йому теж потрібна допомога. І коли е, він не хоче йти, мені часто задають клієнтки таке питання: він не хоче йти. Я хочу його привести, він не хоче. Ні, так не працює. Працює. Тот, кто пришел, тому, кому тогда, а, может, а, тогда, тогда, тогда можно и тогда, и тогда терапия идет, работа идет через того, кто работает. Хорошо, тогда я задам такой вопрос, как врач. И я дам, хочу услышать ответ психолога, а я дам ответ, как доктор-гинеколог. Скажите, пожалуйста, вид гениталий наружных, вульвы, половые губы, клитор, малые половые губы, имеют ли они отношение В зав'язки, розв'язки і сході сексуального поведення між мужчиною та женщиною. Мені здається, що ні, бо ми ж знайомимось і особистості. У е, нас все, це важлива, дуже така штука, але вона не одна. І нам потрібно спілкування, потрібне тепло. Тому як хто виглядає це, дуже підтвердите радіо. Да? Ризнь. И какой стандарта могу себе мать. То есть, если молодой человек просит женщину сделать пластическую операцию носа, ушей, простите, гениталий или молочной железы, и говорит, вот я тебя так буду любить больше, и ты меня в таком виде будешь больше возбуждать, это расценивать как действительный вариант или это повод, чтобы разорвать отношения и не вступать дальше в сексуальные отношения? Это повод для того, чтобы задать ему питание, он не успеет заключаться это Лица, ну может вот, у вас пятый размер груди, а у меня в первый размер груди. Вин, шука, с а Вот, вот так. Возьмите. Так. Возьмите. Да. А, Уважаемые пациентки, проработав достаточно огромный период времени в гинекологии и так сложилось, что исторически э, меня учили мужчины и основной коллектив это был мужской коллектив, одним только педагогом в моей жизни была женщина. Я вам хочу сказать что мужчина любит за харизму. Буквально недавно я очень одному высокопоставленному известному профессиональному хирургу, мужчине задала вопрос, за что любит женщину? За мамопластику, то есть импланты в молочных железах, за лавиопластику, на что человек не ответит? Нет, помимо красоты должна быть харизма, и она значит гораздо больше. И должна ли женщина ради мужчины делать пластические операции, чтобы впоследствии сформировалась травма, я считаю, что нет. Если вам ставят такие условия, в первую очередь, я согласна с Людмилой, что вы должны ответить на вопрос себе, нужно ли это вам. Спасибо. Людмила.